Ребят, всем здорово. Итак, по моей тяжбе против Акимата по поводу аллеи Трудовой Славы в 11 микрорайоне. Какое долгое название. Как сегодня обстоят дела? Итак, действительно, был большой информационный взрыв. Вот, все паблики Рудного, СМИ Рудного, Кустанайской области освещали эту тему, освещали вот этот резонанс насчет парка Трудовой Славы. Кстати, резонанс произошел после моих заявлений. Не после заявления Ионика, то, что мы будем строить этот парк, а после того, как я выступил против этого парка. А точнее, после того, как мое заявление против получило огромное количество поддержки. То есть огромное количество людей выступило тоже солидарно вместе со мной против этого парка. И вот тогда пошел резонанс. Дальше, конечно, все еще вышло на казахстанский уровень. И сейчас этот парк имеет у всего Казахстана строгую эмоциональную привязку к СССР. Но это уже другая история. Так вот, как сегодня обстоят дела? Правозащитный центр Кустанайской области, на какой стадии находится вот вообще вся эта идея? Правозащитный центр Кустанайской области отправил в Акимат запрос, состоящий из 43 пунктов, вот на какой стадии находится этот проект, чтобы нам предоставили всю документацию, вот, чтобы мы понимали, с чем мы можем иметь дело. Вот. Аппарат Акима ответил, прислал нам ответ, и оказывается, то, что по факту из 43 пунктов, вот, Акимат не ответил ни на один, вот только, точнее только на один, описывая концепцию, вот, для чего этот парк, типа мотивацию свою описывали. И это опять же, как я говорил, то, что у Виктора Ионенко нет никаких рычагов, кроме как давить на историю, как мотивировать рудничан, на истории города, трудовой славы, вот, так и этот ответ Акимата состоял в том, что больше расписывали то, что вот это способствует утверждению истории, славы нашего города. По факту, оказывается, то, что у Акимата по поводу вот этой аллеи Трудовой Славы нет вообще никаких наработок, нет никаких чертежей, нет кадастрового номера, они не знают, кто будет его финансировать. То есть, вообще это просто идея, которая летает в воздухе. Сейчас скажу, к чему я веду. Получается то, что это просто такая идея, давайте сделаем парк Трудовой Славы, и вот все, что есть, весь труд, который вложен в эту затею, он заключается в том, что это, помните, наверное, общественному совету показывали картинки вот, парка Трудовой Славы. Вот все затраты и усилия, которые были вложены в проект, это всего лишь генерация нескольких картинок через И. Все. То есть никаких наработок никто не приложил к и линейке с карандашом, чтобы что-то начертить по этому парку. То есть это просто абстрактная идея, летающая в воздухе. И вот что мы получаем. Мы получаем огромный резонанс против уже этой идеи. И получив такое сопротивление, такую огласку и такое мнение людей против, Акимат просто не имеет никакого морального права продолжать развивать эту тему. Никакого морального права. Если Акимат окажется таким упертым, что продолжит продвигать эту идею, то мне кажется, что это уже похоже на политическое самоубийство. Огромное количество людей также в комментариях предлагало: хорошо, парк Трудовой Славы, сделайте его на территории комбината. Вот тут уже никто с вами спорить не будет. Люди не хотят. У нас есть карьер за городом, и вот люди не хотят именно карьер иметь еще внутри города. Вот поймите это. Вот, сделайте парк Трудовой Славы и пускайте туда экскурсии, никто не против. Но делать это сегодня в центре города, вопреки огромного количества людей, вот это неправильно. Итак, можно, в принципе, этой идее петь панихиду, можно говорить последнее слово. Вот, и, в общем, эта тяжба, эта борьба оказалась очень легкая. Вот, наш противник оказался очень слаб и сделал очень много ошибок. Вот, даже, я бы сказал, не сделал ни одного хорошего шага, хода. Эта победа действительно оказалась легкая, при всем том, что некоторые люди говорили, что это невозможно, если решили, то уже и сделают. Нет. Эта победа оказалась легкой благодаря колоссальной поддержке других жителей нашего города и нашей области. Большое спасибо правозащитному центру Кустанайской области за поддержку, за освещение всей этой темы, за консультации. Большое спасибо нашей газете. Большое спасибо «Я город» за освещение. Большое спасибо всем жителям, которые ставили лайки, которые оставляли свои комментарии, делились, точнее, правильнее будет сказать, делились своим мнением, выражали свое недовольствие. И
предлагали свои варианты, как это может быть. Это все очень ценно, это все суммировалось, и именно благодаря этому у нас, я постараюсь, чтобы был, при вашей поддержке, чтобы был у нас хороший парк в центре 11-го микрорайона, в центре нашего города. Всем большое спасибо, все рудничане молодцы, всем счастливо.